Всем привет! Вы на канале Реги, наша подозреваемая. Сегодня я вам покажу, как сделать звук на клавиатуре у всех. Нужно скачать приложение Gboard. У меня она скачана, но она у меня системная. Gboard, у кого нету. Женя, уходи, мы тебе не откроем. Распишься и приходи завтра. Может, пустите его поговорить? Мне кажется, он сам не уйдет. Ты с ума зашла? Ой, видите? Так, сейчас я кое-кому позвоню, его быстро утихомирю. Gboard, мне нужно ее только обновить. Но я не буду, ребят. Давайте сейчас я его обновлю. Это приложение Gboard. И она у меня системная. Вы же понимаете, да? Сейчас. Разве я хуже Левицкого? Я тебе не передавал ни грамма. Почему бабу не ценит хорошего отношения? Я не говорила, что не ценю тебя, я просто не люблю. Лёша, потому что не знаю. Ты что, обалдела? Иди домой, раз нажрался. Ты сейчас соседей на всех разбудишь. Я с проституткой не разговариваю. Домой иди. Давай. Кира, я все для тебя сделал, слышишь? Успокойся уже. Кира! Ты неблагодарная! Слышь, ты должна ценить меня! Не веди себя как ребенок! Ну, иди ко мне! Иди сюда! Подсадная утка. Крыльчанка, сын. Да еще укус волчицы. Ля-ля-ли. Видит, что тут делает. Визитка пригодилась. Хорошо, что номер в телефон забила. Здрасте. Здрасте. У тебя прям талант притягивать таких уродов. Ты для них как магнит. Спасибо. Спасибо. Вам просто повезло, что я рядом был. Так, вы вдвоем переезжайте ко мне. Когда? Прямо сейчас. Так, вещи забирайте быстро. Доброе утро. Вам завтракать? Спасибо, что проявила благоразумие и приняла мое предложение. Когда мне приступать к работе? В какой работе? Вчера вы сказали, что я буду на вас работать. Чуть позже. Мне нужно съездить по делам. В общем, чувствуйте себя. Задержаться. Это мы пока еще У не меня, обсуждали. так как она системная, вы заходите в настройки. Вы там выполняете всякие шаги. Шаг первый, там шаг второй. О чем ты говоришь? Я набираю Хочешь выжить меня из дома? Ну не передумывай. языковой, так как она У тебя ничего не получится, ясно? это. А вам удачи на новой работе. Вот заходим в текущую клавиатуру у меня Gboard. Извини. Что у нас за... Выбрать способ ввода. Gboard. И там разные настройки. Вот, у вас такие же настройки, только у вас она может быть не системная. У кого-то может системная. Заходим. Как изменить тему клавиатурки? Тема. Тут можно из своей галереи, можно вот отсюда вот взять. Я возьму вот отсюда вот. Потому что из галереи я уже делала. Если из галереи вы хотите, то вы должны там Кира. Кирочка, возьми трубку. вот сюда вот на это солнышко нажать. И все и фотки. Аппарат абонента выключен или находится
Так, Зона действия сети. ребят, это я вчера в снапчате фоткалась. Шизофренией попахивает. Что вы здесь делаете? Это частная собственность. Как вы сюда попали? Либо вот так вот вы хотите, да? Поступки, которых я не Вот совершил. так вот, либо вот так вот. Ну, я предпочитаю вот так. А последнее Дальше, как сделать звук. Там настраивайте как хотите, не ряд цифр. Звук при нажатии, я не знаю, вы как хотите, но я не буду ставить. Вот, только вот это вот поставлю. Вибрирование, короче. статья называется «Прощай». Теперь заходите и проверяйте, изменилась ли у вас клавиша. Как вы видите, изменилась. Как дела? Что это? Так, все. И напишем В центральной прессе уже тоже есть. Это вы ее проплатили. привет. Требую опровержения. Требуй. Никто не запрещает. Я так просто этого не оставлю. Все. Вы заплатите за все. Вот. Еще раз. Сунешься к Кире и девочке. Все. Всем пока. Ты в 100 раз хуже, чем Всех люблю, мои махатки. Подписывайтесь, ставьте лайк.